Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма вечірні зустрічі і в студії Анжеліка Нестерчук. Допомагати мені в ефірі буде традиційно мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач. Добрий вечір, Ігоре. Та Дар'я Голуб, котра залишить для гості сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Добрий вечір, Дашенько. Отже, ми починаємо. Нетрадиційні методи лікування це аж ніяк не данина капризній моді популярних війнь, а цінний досвід стародавньої медицини. Пройде багато часу і людство переступить поріг другого тисячоліття нової ери. Воно візьме з собою у майбутнє не тільки здобутки попередньої цивілізації, підуть слідом і хвороби, і вади, і шкідливі звички. Кому відомо скільки років мають інсульт, інфаркт, виразкова хвороба, інші захворювання. Як з ними боротися? Таке питання вирішує сучасна медицина. Це саме хвилювало і стародавніх лікарів. Їх позитивний досвід із багатьма захворюваннями використовується у так званих нетрадиційних методах лікування. Саме про них сьогодні і піде мова. Незабаром в нашій студії з'явиться гостя, завідувачка відділенням нетрадиційних методів лікування, лікувально-оздоровчого центру Днищі Наталія Власова. А зараз я пропоную вам невеличку екскурсію. Курсію по санаторію, який є перлиною нашого поліського краю, і в якому Наталя Михайлівна працює вже 30 років. Дивимося! Літо чудовий час для відпочинку та оздоровлення. Лікувально-оздоровчий центр «Денищі» пропонує гостям та мешканцям області забути про щоденні клопоти та подбати про своє здоров'я. Для цього в санаторії створені всі умови. Сучасний комплекс із зразковою гостинністю і першокласним рівнем сервісу, високопрофесійними медичними кадрами і сучасним остаткуванням забезпечує комфортний відпочинок і повноцінне санаторно-курортне лікування. Мальовнича місцевість санаторію Даниші визнана курортною зоною завдяки родовищу мінеральної води, яка використовується для лікувальних ван та зрошень. Крім цього, є мінеральна вода курорту моршин, а також грязі Сакського озера, соляна печера солотинської солі, парафін з озокеритом. Є унікальна водолікарня. Простора і багата лікувальна база радону-лікувальниці. Крім залу з керамічних ванн, тут є оснащені сучасною технікою процедурні кабінети, кабінет підводного витягування, гідропатії, ванни підводного душу масажу, сухі вуглекислі та радонові ванни, перлинні ванни. Також застосовуються ванни з солями мертвого моря. Є ноу-хау, концентрат з болтавським бішуфітом. Заслуговую на увагу кабінет підводного витягування. Для лікування хворих остеохондрозом хребта, який останніми роками називають хворобою століття, в санаторії з успіхом застосовують підводне витягування хребта в басейні з радоновою водою. Продовжуємо перелік водних процедур: душ шарко, плавальний басейн, контрастні басейни. Також працює інгаляторі та фітобар. Для лікування використовується сучасне фізіотерапевтичне обладнання. Кабінет лікувальної фізкультури оснащений сучасними тренажерами для лікування та зміцнення м'язів. Крім захворювання опорно-рухового апарату серцево-судинної системи, з периферичної нервової системи, центральної нервової системи і інших хвороб. Тут вже багато років лікують і гінекологічні хвороби, зокрема безпліддя. Марія Бондарчук 27 років працює медсестрою в гінекологічному відділенні. Згадує жінок, котрі пролікувалися методикою санаторія. Бувало таке, що люди безпліддя було і первинне, і вторинне, і по 10 років, і по 15 років, і по 6, і по 8. Ну різне число, звісно, років безпліддя. І після нашого лікування вони завагітніли і родили прекрасних дітей. Вдячні пацієнтки не забувають тих, хто дав їм щастя материнства. Вони висилають фото своїх малюків, вітають зі святами. Лікують безпліддя в санаторії Денеші комплексно як традиційними, так і нетрадиційними методами, застосовуючи голкотерапію та гірудотерапію. У нас есть уже несколько достаточно эффективных, вернее, про, про, достаточно эффективно пролеченных больных, у которых с общими усилиями в конечном счете наступила долгожданная беременность. Ну, пиявки, конечно, процедура не очень приятная, потому что она инвазивная, то есть может кровить, может чесаться это место, как от укуса живого существа, ну, в смысле, в том плане, что это пиявка. Но лечение достаточно эффективное, поэтому наши больные всегда с радостью идут, с надеждой, и мы стараемся им в этом помочь. Вітаємо всіх, хто щойно до нас приєднався. Це вечірні зустрічі в студії Анжеліка Нестерчук, заслужений працівник культури України Ігор Грач, Дар'я Голуб та завідувачка відділенням нетрадиційних методів лікування лікувально-оздоровчого центру Дениші Наталія Власова. Добрий вечір, Наталія Михайлівна. Добрий вечір. Надзвичайно рада бачити вас в нашій студії. Вже 30 років ви працюєте в санаторії Дениші сьогодні. Санаторій Дениші, лікувально оздоровчий центр високого рівня, є взірцем Вы проработали с самого начала. Каким он был наш санаторий и сколько там было отделений? Ну, 30 Сгадайте. лет назад, когда его открывали, вот 5 мая в этом году 15 года было 30 лет, как санаторий открыли. Тогда фактически были даже не не столько отделения, было лечебный процесс, физиотерапия. И отделение невролог... ортопеда неврологическое и э, кардиологическое. И лечили мы тогда только заболевания опорно-двигательной системы и еще немного лечили заболевания сердечно-сосудистой системы. Это уже значительно позже, когда... Вот, и тогда главным врачом у нас был Табачак Арыс Николаевич. Когда в 90-х годах произошла реорганизация, и тогда уже, когда пришел Александр Константинович Толстанов, тогда в это время уже было создано вот наше отделение нетрадиционных методов, потому что возникла тогда и необходимость, и были возможности. То есть к основному лечению нашего санатория радоновой воде, это наша фишка, это у нас радон замечательный, потому что он, в отличие от санатория Хмельника, может лечить не только заболевания опорно-двигательной системы, но и заболевания сердечно-сосудистой системы. Это доказано научно. И поэтому тогда мы даже в тот период лечили постинфарктных больных. И сейчас у нас очень многие приезжают с такой патологией. И вот тогда понадобились еще дополнительно нетрадиционные методы лечения, хотя рефлексотерапия иглоукалывание было изначально. Вот я пришла на свое рабочее место, я была врачом-рефлексотерапевтом. У меня был сначала кабинет, а потом мы уже вот, э, организовали э, и при поддержке, еще раз подчеркиваю, потому что инициатива руководителя всегда очень важна, при поддержке Александра Константиновича мы создали отделение, в котором уже было, кроме кабинета рефлексотерапии, уже появилась и э, гер... сначала у нас ароматерапия была, фиточаи мы ввели, и аппликации солями мертвого моря, и герудотерапия, что сейчас мы довольно успешно работаем этим методом. Всім дуже подобається. Ви народилися в місті Бердичеві. Ваш батько був військовослужбовцем, мама економістом. Як так сталося, що ви пішли в медицину? Хтось був, хтось лікував. Но людей? У нас ні, в нашому році врач вот в такому понятті, як офіційне з медицинським образованием, я перша, Но... якщо батьки медики вони передають цей досвід так. своїм дітям, є цілі династії, ви одна. Ну, э, в общем, да, потому что получилось так, что моя мама долго болела. У нее был тяжелейший порог сердца. Но благодаря именно врачам, вот в то время, это были далекие 60-е, 70-е годы, они очень долго боролись за ее жизнь, скажем так, потому что она ушла очень рано. Ну, хотелось, хотелось помочь. Ну, вот так и стала врачом. Ви закінчили Київський медичний інститут, yeah. зараз це університет, якщо yeah. я не помиляюся. І з розподілом ви попали в наше місто. От yeah. ким ви працювали з самого початку? Ну, в початку я працювала і в обласній санепідстанції, ну, волі і судеб так вийшло. Mm -hmm. Затем працювала в облздраві. Спочатку інспектором, потім я займалася кадрами, займалася гражданською обороною. Тобто, ну, початку роботи у мене було зовсім не романтичне. Адміністративне. Так, да. займалася адміністративною роботою. Но когда-то в свое время в институте э, родственник моей близкой подруги подарил мне на день рождения книжку Джулянь рефлексотерапии. Джулянь это была женщина-врач-китаянка, которая в 1956 году приехала в Советский Союз, и там она первая организовывала в Москве кафедру рефлексотерапии. Ну вот с этой книжкой так я и проучилась весь институт. Меня это очень интересовало. И когда появилась возможность, а возможность появилась таким образом, что когда построился санаторий Денеши, тут был открыт кабинет, была должность введена рефлексотерапевта. Она одна была одна из первых в области, можно сказать, даже первая, потому что рефлексотерапией занимались врачи, терапевты, невропатологи, там, окулисты, лор-врачи, каждый занимался по своей специальности. Но человека, который бы занимался просто рефлексотерапией, Уже не было. Да, будем то говорить, Есть, да. Они все заканчивали курсы, это однозначно. Курсы тогда четырехмесячные были и в Киеве, и Вы были да, в Виннице. Да, конечно. Я закончила курсы рефлексотерапии, а затем уже работая, я ездила очень часто на кафедру. Я хочу пару слов буквально сказать. Это ну, огромная благодарность бывшей... Э, это был республиканский рефлексотерапевт зав кафедрой Мачерет Евгения Леонидовна. И она очень много сделала для того, чтобы рефлексотерапия в Украине состоялась как специальность. Потому что рефлексотерапевты у нас в стране э, проходят курсы получает э, квалификацию, и это официальная должность, официальная работа. Затем я познакомилась в 90-х годах с методом суджок. Но ваша методика отличается от других, так? Если голки інші ставлю по всему телу, так, в зависимости от заболевания, в такие специальные точки, вы это делаете на долонях? Вот, вот есть, нет, я о чем так. и говорю, что классическая акупунктура предполагает, что иголки ставятся по всему телу. А методика Суджок, ее, э, он не создал, он скорее ее обосновал. Это мини-система, профессор корейский не знаете, это факт, живу да. Чем меньше э, система, тем она лучше работает. Это знают, допустим, в создании компьютеров. Mm -hmm. Чем меньше плата, то она okay. эффективнее работает. Точно так же когда-то была создана французским врачом ножье, система э, ножье на ухо, ауликулотерапия, когда иголочки ставятся в ухо. И точно так же он э, обосновал эффективность постановки на ладонь. То есть наша рука есть э, схема человечка. Это голова, две руки, две ноги, и наша ладошка это э, грудь и живот, то есть все внутренние okay. органы. И поэтому очень просто на ладошке мы можем найти соответствующую точку, и за счет этого мы можем помочь себе хотя бы снять острую боль. Мы можем и полечить, но тут надо уже прикладывать усилия. И поэтому вот когда-то существовала такая передача, старшее поколение помнит, помоги себе сам. Угу. Вот по ладошке и по методике Суджок очень легко помогать себе самому. Если у вас заболел живот, надо нажать сюда, если заболело сердце, сюда, если насморк, то сюда. В общем, по такой системе мы можем полечить себя сами. Ну, а то, что ставлю иголочки я, это уже более сложно. Здесь надо, конечно, иметь врачебное образование. Да, Голки бывают разной длины, вот с чем это связано? Вы ставите маленькие голки, да. я знаю. Да, потому что по методике суджоки иголки ставятся внутри внутрикожно, то угу. есть им не нужна большая величина, они маленькие, они до полутора сантиметров. Классические акупунктурные иголки есть маленькие лицевые, а есть большие до 20 сантиметров, когда ставятся в проекции, где есть хорошая жировая прослойка, <laughs> когда надо добраться до акупунктурной точки значительно длительнее. Кому можно ставить иголки, кому не можно? Чи есть какие-то противопоказания? Абсолютно. Чи взагалі лекуют иголки, чи це як профилактика идёт? Ну, дело в том, что если мы говорим о науке рефлексотерапии, то, конечно, и большой опыт э, восточных наших друзей, китайцев, корейцев и японцев, говорит о том, что они лечат. Они не просто лечат, они и излечивают. Потому что воздействие идет если мы говорим о рефлексотерапии, на определенные точки акупунктурные, которые сложены как вот меридианы на земле, угу. они точно так же, в такое же название имеют меридианы, энергетические. От макушки до пальцев ног, до пальцев рук у нас имеются энергетические каналы, на которых существуют точки, которые выходят на поверхность кожи. И за счет этого, укалывая их... Мы стимулируем энергетическую систему. Это уже доказано научно, что существует у нас кровеносная, нервная система, лимфатическая система и энергетическая, по которой э, все ионы э, наших жидкостей движутся под действием, точно так же вот под действием за, по закону, все святое по закону, то есть это электрический ток только в микроамперметрах. Ну, но может, есть противопоказания? -то противопоказания на данное время, но это и китайцы давали тоже эти противопоказания, и уже западная медицина. Угу. Они считают онкозаболевание, потому что это может вызвать стимуляцию. Загострение. Да, за обострение. Это инфекционные заболевания, как для всех физметодов mm -hmm. лечения. Это есть абсолютное противопоказание при болезнях крови. Это абсолютное противопоказание, ну, про онко я уже говорила, при высокой температуре. Это не всегда инфекционное заболевание. При обострении любого заболевания. И, ну вот, при беременности под вопросом, потому что я знаю очень многих врачей, акушеров, гинекологов, которые вызывают и стимуляцию родов, иногда лечат беременных в то время, когда им нельзя медикаменты. Потому что самое главное в этом методе, почему он всегда меня очень интересовал, что это не медикаментозное лечение, что это не надо искать, доставать лекарства, что это не надо ждать долгое время, потому что неотложная помощь может оказываться здесь и сейчас без ничего фактически, из подручных э, средств. Но... Но все равно требует пройти обстеживание. Обязательно. Наталья Миколаевна, гирудотерапия, это пиявка. Мы знаем, что пиявка – это такой ликувальный комплекс в миниатюре. Вот какие пиявки используются? Чи одноразовые они и як вони діють? В пиявке используются только двух видов аптечные и медицинские. Те, которые плавают у нас в речке, как правило, это конские, они имеют другой биохимический состав своей слюны, чем цена пиявка своей слюной, в которой находится вещество Герудин, которое разжижает кровь. Кровь Их стала. выращивают специально, да? Вот, они я их доставляют. Дело вот, например, в том, что те пиявки, санаторию. которыми пользуемся мы, они выращиваются в специальных э, питомниках. Это mm -hmm. очень трудоемкий и долгий процесс. Вот До этого мы и работаем. И сейчас мы поставь, поставки у нас со Львова. Львов получал их очень долгое время с Азербайджана, и сейчас у них там есть связи, потому что сам питомник, чтобы построить, обустроить его так, как он должен быть, и по современным требованиям, потому что они должны быть стерильны, и поэтому вы не зря спросили, а я вам отвечу, что пиявки у нас одноразовые, она используется только один раз. Это та пиявка, которая ни разу не пила кровь человека, и она у нас сразу же, к сожалению, умерщвляется, потому что хранить их негде. Хотя пиявка, когда пьет кровь, она может жить без крови, без питания дополнительного до года даже больше. А вот как знать, здорова эта пиявка, или нет? Она ну, мы получаем выпадки. сертификаты. Вы уже мы получаем... На очи. нет, во-первых, их видно, но, угу. а самое главное, мы получаем сертификат. Угу. Потом пиявка, которая вялая, пиявка, на которой имеется... Они же черненькие, гладенькие, и узор у них должен быть определенный. То есть это все видно. Это как здорового человека видно. Что ли будет пиявки? Ну, в основном, в принципе, наверное, все знают, что пиявки хороши при гипертонии, при повышенном давлении, это еще и бабушки и дедушки ставили, при варикозе, э, варикозной болезни. Чем хороши? При гипертонии это понятно, что они отсасывают, ставятся на область затылка, на шейно-воротниковую зону, там есть определенные зоны, они забирают лишнюю кровь, меньше крови в системе кровоснабжения и чуть легче становится, давление падает. Плюс к тому, что я сказала, у пиявки кроме герудина есть еще более 100 биохимических веществ в ее слюне. И поэтому, когда попадает этот весь комплекс, это получается своеобразное лекарство, которое улучшает кровоснабжение за счет чего? за счет того, что кровь текучая, она стала лучше протекать. Ведь большинство болезней варикоз в первую очередь вы спускала кровь, а да, да, это да, кровопускание. Да, да. И поэтому, если говорить просто, вот, допустим, угу. э, скорая помощь при гипертонии, при э, варикозе э, забирает лишнюю кровь, и поэтому вены спадают, давление падает. Но она значительно э, больше ее действия, потому что она же еще и биохимические другие вещества вводит. И за счет этого и улучшается общее состояние. И вот при варикозе не только вены спадаются, уходят отеки, потому что улучшается кровоснабжение. Причем, попадая в кровь, герудин мгновенно, ну, мгновенно я, наверное, преувеличиваю, но очень быстро попадает во всю систему кровоснабжения, то есть она помогает и сердцу. Там и голове, и ногам, и всему. А вот в косметологии? Вы При косметологии это тот же самый принцип. Мы ставим пиявочки в область э, лица. И я еще хочу сказать: что, допустим, я пользуюсь пиявками, как правило, кроме зон я использую акупунктурные точки. И врачи-герудотерапевты, которые занимаются сейчас этим, тоже используют акупунктурные точки и поэтому я всегда говорю что если вы идете к тому кто ставит пиявочки сейчас многие открывают кабинет и вы спрашиваете имеет ли специалист который ставит пиявки медицинское образование хотя бы медицинское училище и поэтому ставя на акупунктурные точки мы преследуем две цели улучшаем кровоснабжение зоны Куда мы ставим? Мы ставим сюда, значит, у нас улучшается кровоснабжение здесь, значит, у нас мелкие морщинки мы можем предотвратить, мы можем их и убрать иногда. Хотя я честно вам скажу, абсолютно сразу такого не случается. Но через некоторое время, через месяц, через два, вы видите, что цвет ну, лица улучшается. Значит, лицо у нас обладает удивительной способностью заживать. Вы же видите, что сколько дети не падают, так -так. И, а, как правило, ну, на детях все быстрее заживает. Точно так же и на лице. Регенерация тут идет быстрее. Кому не можно ставить пиявки? Пиявки нельзя абсолютно тем, кто страдает гемофилией. Это есть такое генетическое заболевание несворачиваемости абсолютной крови. При устав, уставшим, очень осторожно тоже беременным. Кого тиск, Низкое давление. Ну, дело в том, что сосудистая дистония, которая бывает с повышенным по гипотоническому, по низкому давлению, гипертоническая тоже ставится, и эффект хороший. И не ставится, опять-таки, в остром периоде э, инфекционного заболевания, при температурах, уставшим людям, обессиленным людям, потому что пиявка, забирая кровь, несколько ослабляет человека, организм. Да. Ну, на данном этапе. А зато потом оно столице все возвращается. Сегодня в санаторию Денеши, я знаю, что ликуются, оздоровляются военнослужащие из зоны АТО. Да. Вот, пользуются они вашим кабинетом, будем говорить. Да, да. И их настроение, как они воспринимаются? Ну, мы обязательно по возможности, ребята ко мне приходят, на иголочки те, которые ходят с удовольствием, потому что там те же самые проблемы это психоэмоциональное состояние, оно от депрессии до агрессии. Это большие проблемы с позвоночником. Это даже не каждый второй, а каждый. За счет того, что они сутками находятся в бронежилетах, ну и сама атмосфера, что все время с тяжестью, это же они перетаскивают такое количество тяжести, что ну, трудно, трудно нам представить. Потом Конечно, вот те, которые лежат на земле и вот зиму пережили, проблемы с почками. То есть ребята приходят, эффект хороший. Плюс к тому, что вы были, вы видели, у нас кабинет у нас замечательный, у нас есть там музыка, так как у вас играет. Мы общаемся, мы беседуем. Ну и пациентам это нравится. Таня Михайловна, я знаю, что вы... Це видно по вас, ви займаєтеся своєю улюбленою справою, ви йшли до цього все своє життя. Що ще захоплює вас? Чим я ще улікаюсь? Я люблю музику. Е, мені подобається живопись. Ви малюєте? Е, ну, е, малюєте це громко сказано. Але мені подобається. Е, ну, а взагалі я люблю путешествувати. И очень люблю свою работу. Так. И люблю свои доныши. Вот у вас сейчас есть такая возможность запросить наших житомирян, гостей нашего да, места, видеть этот чудовый заклад, который действительно имеет такой европейский уровень. хороших медиков, хороших лекарей, обслуживающий персонал, базу такую материально-техничную. Есть такая возможность? Я бы очень хотела пригласить всех к нам в санаторий. И когда я очень радуюсь, когда люди, которые уезжают и спрашиваю, вам понравилось, да, очень. Я приеду э, опять, я привезу свою жену, я привезу своего мужа, я привезу своих родственников. И мне очень хочется, чтобы приезжали все. Во-первых, у нас замечательная база. У нас очень мощная база, она одна из лучших в Украине, и это не, не преувеличение. Потому что радоновая вода, которая есть у нас, опорно-двигательную систему, лечит замечательно. Это научно доказано и доказано тем, что люди к нам ездят. Вот сейчас у нас нет путевок, у нас приезжают люди за свои деньги, но они все равно едут. И мы им очень благодарны за это. У нас удивительно тихое красивое место. У нас удивительная природа. И поэтому, почему вот ребята, когда уезжают с удовольствием, там можно отдохнуть. Вот просто приехать и 12 дней отдохнуть от всего. Дефицит. Расслабиться до такой степени, что часто говорят, я еду на работу и не помню, кем я работал. То есть прекрасный сон, прекрасный отдых. У нас мы иногда сожалеем о том, что не сильно развита инфраструктура отдыха. То есть там дискотеки, бары. Это, это. У нас все есть, но очень по чуть-чуть. Самое главное... Дозован. Да, дозован. Причем в разумных э, мерах. У нас очень хорошо, э, я акцентирую внимание, у нас хорошо кормят. У нас даже из ничего умеют наши повара сделать что-то. И поэтому все очень довольны. Нет, у нас хорошие специалисты, у нас мы очень любим, вот может, потому что мы наших пациентов, может, потому что мы далеко от цивилизации, 25 километров, и вот так мы своим коллективом 30 лет, ну, уже, конечно, наполовину обновленным, но, тем не менее, у нас очень хорошее и доброе отношение к пациентам. И я думаю, те, кто вот меня сейчас видят, меня слышат, и те, которые меня знают, я... Всех приглашаю приезжать. Те, которые не знают, приезжайте, мы познакомимся. И вам очень понравится и захочется приехать вновь в нашу, ну, называют э, Полесская Швейцария. А я думаю, что Швейцария это Швейцария. А Дыныши это Дыныши. И поэтому приезжайте к нам. Спасибі вам, я бажаю успіху вам, процвітання вашому оздоровчому закладу, нашому оздоровчому закладу. І щоб всі ваші бажання здійснилися. У нас є для вас подарунок. Дарю, встигла. Наталія Власова. Це на згадку Спасибо. від нашої, від нашої <світ> програми. Вам на згадку. Спасибо большое. Подобається вам Наталія да, Спасибо. спасибо. А я хочу, чтобы вы приезжали к нам, чтобы приезжали наши зрители, чтобы приезжали наши же чтобы приезжали к нам со всей Украины. И приезжайте вы. Спасибо. Оба Мы вязково. вас тоже будем оздоравливать с любовью. Спасибо вам. Наталія Власова, завідувачка відділенням нетрадиційних методів лікування лікувально здоровчого центру Дениші, була гостею сьогоднішнього ефіру. Я вдячна заслуженому працівнику культури України Ігорю Гречу за музичну підтримку та допомогу в створенні програми. Та Дарії Голуб за чудовий портрет на згадку. Це була програма Вечірні зустрічі. Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. Мирного всім неба над головою. До побачення, слава Україні!